Детек на самом деле, с самого начала, как создалась компания, заявил себя как социально ответственный бизнес. Это означает, что компания заботится о своих сотрудниках и о членах семей. И мало того, что, кроме того, что компания сегодня вкладывает деньги в то, чтобы обеспечить безопасные условия труда, здоровье своих сотрудников, сегодня компания вкладывает серьезные инвестиции в развитие городов, где находятся, и живут сотрудники и члены семей. Сегодня акционер поставил задачу перед компанией чтобы города, где находятся предприятия компании, были лучшими для жизни в Украине, а то и в Европе. С 2013 года мы разработали и реализуем стратегии социального партнерства с каждым из городов. В рамках этих стратегий, которые были разработаны с участием жителей, с участием общественных организаций, представителей другого бизнеса, появился целый перечень проектов для реализации на три года. И один из этих проектов – это «Город своими руками». Это проект, где непосредственно сами жители определяют, что будет делаться, как будет делаться. И с помощью небольшой поддержки страны компании они реализуют проекты, улучшающие их жизнь. В 2013 году мы выделили миллион девятьсот пятьдесят тысяч на реализацию проекта в 16 городах. На, именно на город своими руками. В целом же социальные инвестиции составили больше 120 миллионов. У нас есть уже план на 2014-2015 и и годы. Вот, и мы чувствовали, увидели поддержку людей, активное участие в этом проекте. Поэтому мы с удовольствием продолжаем проект Городцами руками. Мы даже увеличиваем сумму финансирования на этот проект «Город своими руками. И в дальнейшем я думаю, что будет одним из основных проектов социального партнерства. На реализацию данной программы мы получили софинансирование от Международного фонда ветродрожения в размере 65 тысяч для того, чтобы усилить программу, обучающим компонентам и заключительная часть – это непосредственно проведение самой конференции. Мы знаем, насколько важно обучение, особенно если Проект или программа проходит впервые в городе, и по результатам обучения, то есть по результатам всей программы, по результатам реализованных мини-проектов, мы видим, что все-таки компонент обучения очень усилил данную программу. У нас было проведено 8 семинаров тренингов для инициативных групп для победителей, для органов местного самоуправления, агентств местного развития на тему основы работы в громаде, где приняли участие около 140 человек. По результатам обучения практически 95 процентов участников сказали, что э, такие темы, как фандрайзинг, как коммуникация, Золотое правило коммуникации были для них новыми и рекомендовали э, про, про, побольше проведения обучений и по, по времени увеличить данное обучение хотя бы до двух дней. По результативности. Э, Изначально планировалось фактическое софинансирование проектов мини-грантов где-то в районе 700 тысяч гривен. Фактически после обучения мы имеем где-то миллион двести, миллион триста собственного вклада. То есть это есть один из результатов того, что обучение все-таки сделало свою роль и сыграло свою роль для победителей конкурса мигрантов. Многие победители говорили, что благодаря обучению они, смогли, они не знали, как подойти к тому или иному бизнесмену, как написать письмо, как наладить коммуникацию, как привлечь к жителю к данной инициативе, чтобы можно больше жителей приняли. Мы подводим итоги, которые у нас были в результате реализации программы и планируем на 2014 год что же все-таки дальше в городах будем делать и мы думаем что в этом году уже больше будет инициатив больше будет участников самого конкурса минигрантов и мы увидим уже самые разнообразные проекты то есть не только в детские спортивные площадки но и более там, например какие-то инициативы связанные с социальной жизнью города и так далее